Сегодня у нас автомобиль ВАЗ 2101. Будем ну, после сварки ну, короче, обрабатывать вещи. Так, для начала берем ну, щетку по металлу. Ну, и я Ну, вот это э... ну, э... где мастика уже э... отстала. Вот можно нож пателем. Можно. <плес> ну и э... там, где ну, э... не валено, ну, э... где еще хороший металл остался. короче, вот. вычислить. Поем. Вот. Это все. Все, все. вот таким вот я способом а -а -а. получилось. Но теперь после этого я буду грунтовать. Ну и теперь подожду, по, э, пока посохнет уже толка. Ну, не буду. А, э, сейчас позаливаю э, мобиль. Вот эти вот. Сюда вот ванны. Верона. Вот Ну, выводим ловили до такого ну, жидкого и горячего состояния ну, чтобы аж закипал. закид ну и заливаем вот такую вот штуку вот так вот пистолет туда вот, отсюда заливаем вот этот ванильный жару. Таким вот способом. Ну и после этого как ну, залили, ну вот эти там потом ватники, короче, ну, пойдя швы. И после этого берем вот там на стику. А кисточку вот такую и начинаем вот так вот мало. Ну, э, ну начала швы. сначала начала швы, ну а потом уже, а потом уже все остальное. Ну, вот таким вот способом. Ну, вот это э, пошло э, э, ну, 3 килограмма. Ну, чтобы отсюда замолоть и оттуда. Ну, а если э, если молоть еще, ну, здесь там, то, э, ну, надо брать э, э, 5 килограмм ну, банку. Ну, вот здесь, чтобы замазать э, ну и э, если э, мотор без трубки он надо вот стрелкой ну, э, ну за две ну, привязывать задать чтобы ну как вообще, э, ну не э, упал на, на, ну, на ту сторону так так я делаю. Ну э, всем ну, э, успеха, безного неба, До новых видеороликов.